Доброго дня. Нарешті минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. Все, наші гості Ткаченко Оксана Борисівна, доктор технічних наук, доцент, декан факультету технології вина, консервованих продуктів і товарознавства. Доброго дня та Шелхов Юрій Миколаєвич, перший заступник генерального директора ТОВ промислово торгівельна компанія ШАБ. Выпускник Одесской национальной академии харчевых технологий. Доброго дня. Оксана Борисовна, первый вопрос: Вино и виноделие всегда было актуально в Украине? Зачем нужно получать высшее образование в этой сфере? Ну, я бы начала, как принято в Одессе, отвечать вопросом. Скажите, пожалуйста, уважаемые телезрители, вам, наверное, известно словозачитание Грузинское вино конечно. Молдавское вино, да, безусловно, и французское тоже. А что, какие чувства вы испытываете, когда я говорю «украинское вино»? Я думаю, что жители нашего региона, они, конечно, хорошо знакомы с этим словосочетанием. Но если спросить россиянина или француза, знакомо ли им украинское вино, то наверняка они скажут, пожмут плечами и скажут, что нет. Тогда второй вопрос. А какая разница между Грузией и Молдавией, которые известны и Францией, и нашей страной? Ответ очень простой. Разница только в том времени непрерывного развития виноделия, которое есть в Грузии, Франции, Молдавии и Украине. Наверняка возможно, что грузинские винодел из Кахетии без всякого образования может сделать великолепное вино и даже может представить его на каком-то конкурсе, потому что у него генетическая память, генетические знания по, по вину, по виноделию. То же самое можно сказать о французских так называемых гаражистах, которые говорят о том, что их вино самое лучшее, они его делают и они его продают и успешно продают. А мы, Украина, это молодая винодельческая держава. Мы ведем свою историю, с, наверное, с 1850 60 года. И поэтому, конечно же, нам нужно учиться. Чему учиться? Всему. Потому что вино это, – это стихия, прежде всего. Наверное, для того, чтобы сделать вино, его вообще никто не должен сделать. Оно само по себе может родиться, да, потому что есть природа, есть дрожжи, они найдут сахар, и вино получится. Это и вселенная, потому что вино может быть посредственным, оно может быть произведением искусства, но вино к тому же является предметом бизнеса, то есть это продукт, который должен приносить человеку благополучие. Это продукт, который должен продаваться. Поэтому сегодня, конечно, мы должны говорить о том, что мы должны изучать свою страну, свой терроар и делать таким образом, чтобы в конечном итоге Украина стала производить вино, которое бы все узнавали в мире, которое бы все в мире уважали. А насколько тесно сотрудничество науки и производства, вот на ваш взгляд? Но, на мой взгляд, ни в одной стране мира вино не производится и не достигало успехов без такого тесного сотрудничества. Мне сегодня очень легко об этом говорить в присутствии Юрия Николаевича Шелихова, потому что наше сотрудничество с компанией «Шаба» длится уже на протяжении 8 лет сотрудничество пищевой академии, сотрудничество университетской науки, так называемой, и производства. Более того, я, может быть, Юрий Николаевич потом подробнее еще расскажет об этом, но я, например, с гордостью могу сказать, что моя докторская диссертация сделана непосредственно в тесном контакте с компанией Шаба, практически на производственной базе компании Шаба. Мы в течение восьми лет проводили совместные исследования. В этих исследованиях участвовали студенты. И я также горжу, горжусь тем, что э, те результаты, которые получены, они были получены совместно со студентами. И э, наверняка эти результаты э, были э, достаточно серьезные, потому что они удовлетворили высшую аттестационную комиссию Украины. И я очень надеюсь, что принесли пользу э, производству, в частности, компании «Шаба». Юрий Николаевич, и вот родился первый вопрос к вам. Принесли ли э, пользу вот эти научные э, исследования, проводимые Оксаной Борисовной? Безусловно, мы работали очень тесно и очень плотно. Особенно важно отметить, что мы работали не на узко взятом участке, а мы охватывали центр целый комплекс экосистему виноград вино. В компании Шаба для того, чтобы было понятно, мы основным, основополагающим нашим требованиям к вину предъявляем. То, что вино должно быть не просто качественным продуктом. Вино должно в себе нести, как любое вино в мире, быть продуктом местности и нести характер собственного туруара. Поэтому для того, чтобы произвести тот или иной напиток, мы сначала изучали почву, смотрели, какое вино, из каких сортов винограда в этих почвах может получиться. Потом определив определенные участки, мы выбирали посадочный материал, чтобы... Конкретный посадочный материал приживался на конкретно взятых почвах. После этого мы производили уже вино и распределяли, какие вина мы будем производить: ординарные, выдержанные в бочках, шампанские виноматериалы для игристых вин, и, и так далее. Конечно же, для того чтобы построить такую экосистему. Просто посидеть в виноделу и подумать, а что же я хочу произвести недостаточно. Для этого нужен достаточно серьезный научный подход. И то, что мы делали с, со студентами нашей академии, я сам выпускник нашей «Альма-Матер». Это, конечно, невозможно недооценить. Большое спасибо. И то, что мы видим сейчас, это, конечно, симбиоз науки, бизнеса, производства, технологов, студентов, научных деятелей. И просто так на сегодняшний день невозможно сделать чего-то, не используя науку. И чем дальше мы развиваемся, вообще вся винодельческая общественность, чем дальше развивается, тем больше понимают необходимость научных, научного метода, научного подхода, академически прикладного, не будем сейчас говорить, есть, допустим, в виноделии необходимости фундаментальной науки, но для нас сейчас особенно важно в этом периоде развития, это прикладная, прикладная наука для того, чтобы мы могли приложить усилия и получить конечный результат нашу изюминку вино, которое обладает отличительными особенностями нашего уникального региона. Вы, как вы сказали, уже выпускник нашей академии. Вот расскажите, пожалуйста, о своем пути. Как вы добились такого успеха и стали первым заместителем генерального директора? Работа, работа, еще раз, работа. Никаких секретов нет. Нужно просто не лениться. И на сегодняшний день, если ты позволил себе чуть-чуть расслабиться, это значит, ты уже позади. Нужно работать, не покладая рук. И если у тебя есть Богом заложено хотя бы что-то, это обязательно когда-нибудь пробьется. Обязательно человек получит свое место в жизни, и обязательно он его завоюет. Очень большая редкость на жизненном пути, если человек любит трудиться и любит приносить жизненные плоды и дарить их людям. Очень большая редкость, когда это не получается по каким-то жизненным причинам. В 99% случаев, если человек относится к труду с любовью и с должным уважением к своим коллегам, он обязательно добьется успеха в любой области, не только в виноделии. Компания Шаба занимает последнее время лидирующие позиции не только в Украине, но и в Европе, во всем мире по виноделию. А принадлежат ли какие-то конкретные вот успехи сотрудникам вашей компании, выпускникам нашей академии? Безусловно, большая часть наших сотрудников, технологов это выпускники нашей академии, не только технологов это и маркетологи, экономисты, это все это все выпускники нашей академии, конечно же это костяк это костяк нашего коллектива и знаете оценивать компанию можно с разных сторон, но одно явно однозначно ясно ясно нам внутри компании, и должно быть ясно тем, кто смотрит на нее со стороны. Все равно компания это коллектив. Слово компания это уже означает коллектив. Это коллектив людей, которых объединяет одна общая идея, одна общая цель, которую мы движемся, движемся как единое целое, как организм. И в определенный момент времени, когда этот организм начинает занимать какие-то жизненные позиции, он становится такой системой внутренней, которая, в которую, когда попадает человек, он уже не может по-другому, он подхватывает, он в хорошем смысле заражается этой системой, ее идеями, ее жизненными правилами, которые невозможно прописать какой-то одной единой системой. Одной единой системой можно прописать какие-то универсалии поведения в бизнесе, но внутренние принципы человеческих взаимоотношений, которые приводят к успеху, их прописать невозможно. Это, конечно же, огромная ценность, которая находится у нас в своих руках, и это дороже всего, это коллектив. Оксана Борисовна, считаете ли Вы перспективным дальнейшее сотрудничество науки и бизнеса? Я считаю, что э, успешный бизнес, особенно вот, э, в области, которую мы сегодня затронули, это производство вина, невозможен без э, проведения исследований. Двигаться вперед, создавать свой собственный органолептический профиль, узнаваемый, уважаемый, можно только на основе систематических исследований совместных и их внедрения потом в производство. И вино — это э, более 300 компонентов. И это более двух тысяч наиболее известных сортов винограда, каждый из них со своим химическим составом. Я уже не буду говорить еще, еще раз повторяю, что это просто вселенная, поэтому эту вселенную нужно изучать. Юрий Николаевич, Ваше мнение? Ну, по поводу 300 компонентов я приведу аллегорию. У нас в языке всего 33 буквы в русском, да? И сколько слов мы знаем и как много готовы говорить о виноделии. Представляете, какую вселенную из 300 компонентов занимает вино? Мы просто этим языком не умеем общаться. Мы учимся дегустировать, мы учимся целой философии жизни, которая прослеживается тысячелетиями. Да, активное виноделие уже с традициями появилось на нашей земле 150-200 лет назад, там, в частности в Шаба мы там насчитываем, уже там, будем проводить в этом году. Мероприятие 190 лет со дня переселенцев швейцарских, которые развили виноделие в нашем регионе. Это будет особое празднование в нашем центре, центре культуры вина. Но мы можем также сказать, что на территории нашей, в частности Белгород-Днестровского, которому более двух с половиной тысяч лет мы видим развитие греческой культуры, которая без виноделия просто не ни, ни, себя ни, ни, никак не ассоциировала, потому что хлеб и вино это именно. И, и нам досталось от, от двух дружественных культур, это Грузия и Греция, и история с Колхидой и гомеровскими персонажами мы все очень хорошо знаем. Поэтому что я могу сказать? Это, э, это философия, это жизнь. Это не просто э, продукт, который мы берем и употребляем ради удовольствия. Это, это то, что наполняет нашу жизнь, труд людей, это э, огромная, огромная ценность жизни. И это очень сложно переоценить. 300 компонентов это намного больше, чем просто 300 компонентов. Оксана Борисовна, нужна ли сегодня практика студентов на передовых предприятиях, вот таких как ШАБА? Конечно, без практики можно знать 300 компонентов. Можно их очень хорошо изучить, выучить можно, наизусть, можно да. выучить наизусть, можно выучить и эти 2000 сортов винограда, да. можно выучить историю, но если ты никогда не подходил к, к бродящему сослу, если ты не видел рождения вина, то ты не можешь сказать, что ты знаешь, как его делать. Но, а, безусловно, практика на предприятии, на котором сегодня есть все возможности, технические прежде всего возможности, это самое лучшее предприятие на Украине. Я не боюсь этого э, слова. Сказать. Да, не боюсь этого сказать, потому что это действительно так. И возможности безграничные. Конечно же, студенты, когда попадают в такие условия, они понимают, что да, это Вселенная и это космос во всех отношениях. И это будущее, и в этом интересно работать, но это нужно изучать. Юрий Николаевич, нужны ли вам такие студенты, которые хотят изучать, хотят познать вот эту Вселенную и приходят к вам даже вот пока не на работу, а всего лишь на практику? Я вам могу сказать, что еще ни один студент, который обратился бы ко мне, не остался без внимания. Потому что даже если он меня встречает просто на улице, если человек хочет работать, если человек хочет трудиться, если у него горит в глазах огонь. Этот человек всегда понятно, что он будет работать, понимаете, и он будет болеть за свое дело. Конечно, нам нужны студенты, конечно, нам нужны жизнь не заканчивается, она продолжается, течет. Одни люди заканчивают свой трудовой э, стаж, другие приходят им на смену. Э, и у нас достаточно разные коллективы. У нас есть очень молодые люди, студенты после нашей академии, есть э, люди, пенсионеры, которые передают свой жизненный опыт, которые обладают тем генетическим опытом, о котором говорит Оксана Борисовна, той преемственностью поколения, которую трудно переоценить, потому что, знаете, очень многое остается у людей на кончиках пальцев. Я вот всегда привожу такой пример, мне очень он нравится. Когда мы работаем с выдержанными винами, винами в бочке, лабораторный работник, делая анализы, отбирая пробы, он должен пройти и специальным пробоотборником из бочки достать пробу. А вино, как живой продукт, он имеет все свои стадии: и рождения, и созревания, и зрелости, и увядания, и умирания. И, ну как каждый живой продукт, как ребенок, он может быть подвержен заболеваниям. И если там, допустим, у нас в хозяйстве больше тысяч бочек, если берется проба пробоотборником, и этот пробоотборник после каждой бочки не вымыть как следует, и если вдруг какой-нибудь ребенок, у которого повышена температура, заразит всех остальных, это будет эпидемия. Это катастрофа. Так вот, никто не видит, как что делает этот лаборант, который проводит отборы проб? Но ну, он внутренне, он любит свою работу, он знает, что произойдет, он ответственен, он, чувствует ответственность, он чувствует. чувствует ответственность личную, а мы ему доверяем. Мы доверяем ему то, что в конце концов будут люди потреблять. Ведь это же вино, которое в конце концов призвано к тому, чтобы радовать других людей. И какого оно будет качества, и какого какой органолептикой она будет обладать, и будет ли человек, пробуя нехорошее вино, радостным за столом. Это огромная ответственность, которую несут в себе люди, и в частности вот эти вот маленькие люди, которые, которых мы, мы не видим, мы их не замечаем, мы, я имею в виду, мы не видим их работу, мы, конечно же, их замечаем и ценим, но я просто хочу, чтобы вы почувствовали вот, вот эту большую такую грань отношения к жизни. Оксана Борисовна, Вы готовы сегодня предоставить э, таким серьезным и мощным компаниям, вот таких выпускников, которые бы чувствовали ответственность за свою работу, которые бы горели и э, любили ее? Да. Безусловно, у нас достаточно недостаточно, я считаю, что очень хороший уровень выпускников. Они, у нас кафедра называется технологии вина и энологии. Поэтому мы выпускаем специалистов, которые будут повседневно работать с вином, которые будут работать с вином, которые будут его делать, будут за ним ухаживать. И выпускаем энологов, мастеров, которые будут, знают что-то больше о вине и могут управлять процессом. Ну що ж, я дуже дякую вам за цікаву розмову. А наступного тижня ми разом з вами поговоримо більш детально про спеціальності факультету менеджменту, маркетингу та логістики. А з вами сьогодні були Ткаченко Оксана Борисівна, доктор технічних наук, доцент, декан факультету технології вина, консервованих продуктів і товарознавства, та Шелахов Юрій Миколаєвич, перший заступник генерального директора ТОВ промислово торговельна компанія Шаба, випускник Одеської національної академії харчових технологій, автор та ведучий Олег Романовський та програма обер. Граєте професію зі смаком. Пам'ятайте, що Одеська Національна академія харчових технологій це кращі традиції інженерної освіти з 1902 року. Легкого вам тижня. До побачення!